Здравствуйте, моя дочка принимает Дорамарин. Мне очень понравился эффект. Раньше дочка часто болела, как начали прием продукта, ей стало лучше. Перестала кашлять. Благодарю вас. Здравствуйте, моя дочка принимает Дорамарин. Спасибо вам большое, помог во многом. Дочка была слабой и часто болела. После того, как начали прием этого продукта, теперь вообще не болеет. Благодарю вас. Мы начали прием 2-го курса, уже видим результаты. Повысился аппетит, кашель прошел. Желаем процветания в вашей работе.